Вон у тебя вина выпить. А теперь неоднозначная радость твоя и сила прощения, а я все так же стою у окна и жду возвращения. И убегает мой взгляд никуда, добравшись до поворота. Что происходит? Жизнь стала моя в режиме автопилота. Арлекин, королева шутов, выстрел мимо прямо в вазу цветов. Невозможно выйти на берег в напряженной этой игре, быть все время настороже. Как же нам найти компромисс? Все выходя за пределы границ закрытого круга, перелистав своей жизни страниц, понять однажды друг друга, крича всем сердцем